Привет, дорогой зритель! Добро пожаловать на канал Китай в помощь! Если вы хотите подыскать себе новое недорогое зарядное устройство с поддержкой технологий быстрой зарядки, значит вы попали по адресу. Сегодня изучим сразу 6 недорогих зарядников. Этот обзор уже второй на данную тему, и в прошлый раз мы выбирали лучший зарядник среди моделей от Ugreen, Baseox, Blitzwolf и Anker. Ссылка на это видео сейчас появилась вверху экрана, очень рекомендую глянуть. Ну а сегодня мы пройдемся по моделям подешевле. Причем дешевизна зарядников обнаружила себя уже на распаковке. В отличие от прошлых участников, которые приезжали в коробках, эти приезжают в простых пакетах. Также сходу отличился зарядник от ROG, который просто саморазобрался у меня в руках. Как и в прошлый раз, я выбрал зарядное устройство с двумя портами, один из которых USB-A, а второй USB Type-C. Предлагаю взглянуть на них поближе. И начинаем с модели PD-1, произведенной компанией Sager. Собран этот зарядник в достаточно компактном корпусе из ABS пластика белого и серого цветов. Стоимость зарядника на момент обзора около $9. Что удивительно, по информации на странице товара, за эти скромные деньги нам обещают аж 36 Вт мощности. По информации на самом устройстве видим, что от USB-A порта и от порта USB-C мы можем получить до 12 вольт 1,5 ампер, а вот суммарная мощность не указана, значит будем верить описанию товара. По быстрым зарядкам нам обещают Qualcomm Quick Charge 2, 3 и 4 поколений, а также Power Delivery, Samsung AFC и Huawei FCP. Следующее зарядное устройство вышло с конвейера Fonken. Собрано устройство в очень компактном корпусе из самого дешевого пластика. Как и у прочих участников, набор портов стандартный USB-A плюс USB-C. Но обращаю ваше внимание, как правило, у всех зарядных устройств есть модификация с двумя USB-A портами, если Type-C вам без надобности, и этот зарядник тоже не исключение. По мощности все странно, в названии товара 30 Вт, ниже на иллюстрации 28 Вт, еще ниже аж 36 Вт. Такие расхождения выглядят несерьезно. На самом заряднике указано 28 Вт и максимальное напряжение 12 вольт. Но и стоимость этот зарядник обойдется вам примерно в $5. В плане быстрой зарядки заявлены только 2 и 3 Quick Charge, а также Power Delivery. Далее зарядное устройство от Fluomi. Как и большинство сегодняшних зарядников, этот достаточно компактный, собран в корпусе из белого и серого пластиков. С мощностью все понятно, на корпусе крупно указано 18 Вт, и точно такая же информация указана в описании. Скромно, но зато честно. Впрочем, и цена под стать мощности всего $5. По напряжению также без сюрпризов, максимальная 12 вольт. В данном заряднике заявлена быстрая зарядка по двум технологиям Qualcomm Quick Charge 3.0 и Power Delivery, и это, кстати, странно, все зарядные устройства, поддерживающие Qualcomm Quick Charge 3.0, автоматически поддерживают и Quick Charge 2.0, ну а в сумме с Power Delivery должен поддерживаться и стандарт Quick Charge 4.0. Следующую модель произвела, а точнее продала компания YKZ. Почему именно только продала? Потому что точно такие же зарядники, что называется «Найдите 10 отличий», продают под своим брендом множество других производителей, что, впрочем, точно не добавляет им авторитета. YKZ даже поленились добавить свою упаковку или напечатать лого на корпусе устройства. Главная фишка зарядника – это небольшой экран, отображающий напряжение и ток зарядки. Видимо, именно эта фишка и привлекла разные бренды. По мощности на корпусе информации нет, но производители чаще всего заявляют 18 Вт, максимальное напряжение 12 вольт. Что касается цены, то она чаще всего составляет около $8–10. Перечень быстрых зарядок полный: Qualcomm Quick Charge 2, 3 и 4 поколений, Power Delivery, а также быстрая зарядка для Samsung и Huawei.
Далее саморазборный зарядник от бренда ROG. Производитель постарался и украсил корпус матовым узором, вот только уже из пакета весь этот корпус исцарапан. По максимальной мощности на корпусе указаний нет, а вот на странице товара нам обещают аж 36 Вт мощности, и это за весьма скромные $5. Звучит как заявка на победу. Максимальное напряжение 12 вольт. Производитель также заявляет поддержку Qualcomm Quick Charge 2 и 3 поколения, а также Power Delivery. Про AFC и FCP информации нет. Ну а раз устройство так стремится показать свое нутро, давайте на него взглянем. На первый взгляд, не считая жуткого синтетического запаха, выглядит все достаточно культурно. Хотя, поправьте, если я не прав, на 36 Вт начинка малость не тянет. Ну и наконец последний зарядник от Кула. Это мое первое знакомство с данным брендом, однако многим зрителям он был интересен. Это зарядное устройство крупнее остальных участников и собрано в корпусе из черного глянцевого пластика. В плане заявок нам обещают напряжение до 12 вольт и мощность до 36 Вт. Такая же информация и на странице товара, причем стоимость зарядника всего около $5. В плане быстрой зарядки нам обещают Qualcomm Quick Charge 2 и 3 поколений, Power Delivery, AFC и FCP. В общем, весь набор распространенных стандартов. Сразу хочу отметить, что ни одно из этих бюджетных зарядных устройств не похвасталось поддержкой напряжения в 20 вольт, так что Power Delivery, если он будет, тут весьма условный, и зарядить от таких зарядников даже маломощный ноутбук, к сожалению, не выйдет. И для этого вам потребуется что-то вроде Ugreen или Baseus из прошлого обзора, способных выдать 20 вольт и хотя бы 40 Вт мощности. Да и то этого будет мало для мощных ноутбуков, имейте это в виду. Ну а я перехожу к испытаниям, начнем с мощности и проверки технологий быстрой зарядки. В качестве тестового оборудования мы, как обычно, будем использовать USB-тестеры и нагрузочные модули от компании RD. Первым наше испытание пройдет зарядное устройство от Asager. Начинаем с порта USB-A. Производитель заявляет, что от этого порта в 5-вольтовом режиме можно получить до 3 ампер. Проверяем. И смотрите-ка, производитель не обманул, мы без проблем получили 3 ампера от этого гнезда, напряжение составляет 4,91 вольта, ищем предельный максимум. Только гляньте, на данный момент я снимаю с этого гнезда уже 5 ампер. Напряжение немного просело, но просело не критично. Причем далее шкалы амперметра этого тестера не хватает, но вот ватты он продолжает считать, поэтому я попробую выкрутить еще немного, а вы смотрите на белый показатель ватт. И на отметке в 25 Вт зарядное устройство отключилось. Что ж, очень даже неплохой показатель. Теперь давайте проверим быструю зарядку на этом гнезде. Итак, я активировал триггер быстрой зарядки, и сейчас мы видим, что напряжение плавно регулируется. Значит, зарядник на этом гнезде поддерживает технологии быстрой зарядки Quick Charge 2.0 и 3.0. И мы получили практически полные 12 вольт, столько заявлял производитель. Теперь активируем нагрузку. Обещали нам 1,5 ампера. Отлично, в принципе, обещание выполнено. Давайте попробуем найти предельный максимум. Да, если честно, такого я не ожидал. Зарядное устройство отключилось, когда нагрузка составила 31 Вт. Теперь проверим технологии быстрой зарядки от Samsung и Huawei. Начинаем с проверки технологии Samsung AFC. Активируем триггер. И видим, что напряжение выросло до 9 вольт, значит технология поддерживается. Теперь Huawei FCP. И напряжение также выросло, значит и телефоны Huawei также можно заряжать быстро от этого зарядного устройства. Далее переходим к гнезду USB Type-C и для начала подключим к нему Power Delivery Trigger. Отлично, индикатор загорелся, значит технология Power Delivery поддерживается. 9 вольт зарядник выдать может. И 12 также может, и к сожалению это предел. Что ж, проверим мощность на этом гнезде. Стартуем с отметки в 1,5 ампера, столько обещал нам производитель, и зарядник без проблем выдает такое значение.
И в таком режиме от данного гнезда зарядное устройство выдает примерно 22 ватта. Далее идет сильное падение напряжения. Теперь задействуем оба гнезда одновременно. Итак, я подключился к двум гнездам, и только посмотрите на результат. Сейчас от каждого из гнезд я получаю 12 вольт 1,5 ампера. У этого зарядного устройства два независимых преобразователя, способных заряжать ваши гаджеты одновременно быстрой зарядкой. Повторюсь, такого результата от этого дешевого зарядного устройства я не ожидал. Попробуем найти предельный максимум. Итак, вплоть до отключения с гнезда USB Type-C я снимал около 21 ватта, а с гнезда USB-A я снял еще 30 ватт. Соответственно, в статистику этого зарядного устройства запишем 51 ватт. Мощность просто дурная. Далее испытаем зарядное устройство Fonken и его гнездо USB-A. От данного гнезда нам обещают всего 5 вольт 2 ампера. Быструю зарядку оно не поддерживает. Проверяем. Отлично, заявка производителя подтверждена. Сейчас мы получаем 5 вольт и 2 ампера. Ищем предельный максимум. И всего от этого гнезда мне удалось получить 5 вольт и 2,2 ампера. Теперь переходим к гнезду USB Type-C и также проверяем его на поддержку технологии Power Delivery. Подключаем триггер. И видим следующее. Экран на Power Delivery триггере просто мигает, но зарядка не начинается, индикатор также не горит. Очень странное поведение, с таким сталкивалась впервые. И, к сожалению, я не могу подтвердить поддержку этой технологии быстрой зарядки. Сейчас попробую все-таки получить хоть сколько-то от этого гнезда и вернусь к вам. И по итогу, спустя полчаса мучений, заставить это гнездо работать мне удалось только вот в такой конфигурации. Ни тестер, ни триггер от него не запускаются. Быстрая зарядка на смартфоне идет, но я не понимаю, по какому стандарту. Что ж, давайте попробуем, используя только этот нагрузочный модуль, испытать данное гнездо. Активируем триггер быстрой зарядки. Напряжение вроде как регулируется и регулируется плавно, значит Quick Charge 2.0 и 3.0 должны поддерживаться. Сейчас найдем максимум и переключимся на показатели. Итак, выставил 12 вольт. И видим, что да, зарядное устройство таки выдает 12 вольт. Активируем нагрузку. И получаем 1,5 ампера. Проверим напряжение. Напряжение в принципе не просело. Попробуем найти предельный максимум. И зарядное устройство отключилось, когда значение тока составило примерно 1,8 ампера. Соответственно, максимум, который мы можем получить от данного гнезда, это 12 вольт 1,8 ампера. Далее я решил проверить оба гнезда одновременно. Сейчас с одного гнезда мы снимаем 5 вольт 2 ампера, а со второго 1,5 ампера при 12 вольтах. Итого сейчас мы в общей сложности снимаем 28 ватт. Попробуем найти предельный максимум. И по итогу в общей сложности мне удалось выжать из этого зарядника 32 ватта. Поведение зарядного устройства достаточно странное, но хотя бы мощность его честная. Ну и по понятным причинам технологии быстрой зарядки AFC и FCP проверить мне не удастся. Следующим наше испытание пройдет зарядник от Flowme, и, к сожалению, производитель не указывает, какие показатели должно выдавать каждое из его гнезд. Но начинаем, как обычно, с гнезда USB-A. Стартуем с отметки в 3 ампера. Отлично, 3 ампера зарядное устройство выдало. Напряжение немного просело, но просело не критично. А вот на 3,6 ампера напряжение приближается к критически низкому. Попробуем активировать быструю зарядку.
Отлично, быстрая зарядка активировалась, напряжение возрастает плавно, значит технологии быстрой зарядки Qualcomm Quick Charge 2.0 и 3.0 поддерживаются. И максимальное напряжение 12 вольт, при этом мы снимаем 1,5 ампера или 18 ватт мощности, ровно столько нам и обещали. Попробуем найти предельный максимум. И как я вижу, максимум, который может выдать этот зарядник от гнезда USB-A в режиме быстрой зарядки, это примерно 20 Вт. Переходим к гнезду USB Type-C. Подключаем триггер. И, к сожалению, индикатор не загорается. Напряжение также не изменяется, это очень странно. Попробуем перезагрузить зарядное устройство целиком. И опять же, абсолютно та же картина. К сожалению, поддержку технологии Power Delivery я подтвердить опять же не могу. Чтобы вы не думали, что мой триггер вышел из строя, давайте опять возьмем зарядник от Isager. Подключимся к нему, и как видите, все прекрасно работает, триггер исправен. Отлично, а вот теперь мы вообще видим картину, которую видели у зарядника Fonken. Наш триггер циклически перезагружается. Что ж, опять буду мудрить с нагрузкой, чтобы проверить хоть что-то. И знаете, а долго-то мне мудрить и не пришлось. Дело в том, что при подключении второго потребителя зарядное устройство полностью перезагружается, а значит в нем только один преобразователь, который может заряжать либо одно устройство быстрой зарядкой, либо два обычной. Соответственно, в максимальную мощность этого зарядника записываем предыдущий результат, который составляет 20 Вт. Также традиционно проверяем технологии быстрой зарядки от Samsung и Huawei. Активируем триггер. Для начала Samsung AFC. Отлично, напряжение выросло, технология поддерживается. Теперь Huawei FCP. А вот тут мимо, несмотря на активацию триггера, технология не активируется. Следующим проверяем зарядное устройство с экраном от YKZ. Начинаем опять же с гнезда USB-A. На нем нам, кстати, обещают 3 ампера. Их мы сразу и попробуем получить. Итак, зарядное устройство выдает 3 ампера, но при этом посмотрите, как сильно просело напряжение. Это не порядок, это слишком мало. По факту в 5-вольтовом режиме мы можем получить примерно 2,4 ампера с более-менее укладывающимся в нормы напряжением. Теперь проверим быструю зарядку на этом гнезде. Отлично, напряжение регулируется плавно, Qualcomm Quick Charge 2.0 и 3.0 поддерживается. И мы достигли максимального напряжения в 12 вольт, при этом снимаем 1,5 ампера, ровно столько нам и обещали. Что ж, ищем предельный максимум. И вплоть до отключения зарядное устройство смогло выдать примерно 28 Вт. Что ж, проверим и другие технологии быстрой зарядки. Для начала AFC. Напряжение выросло до 9 вольт, технология поддерживается. Теперь FCP. И с этой технологией также полный порядок, технология поддерживается. Переходим к гнезду USB Type-C. Подключаем Power Delivery Trigger. Отлично, Power Delivery поддерживается, и сейчас зарядник выдает 12 вольт. Проверим мощность. И как и в случае с гнездом USB-A, мы смогли получить примерно 28 Вт. Теперь проверим оба гнезда одновременно.
И видно, что в момент подключения ко второму гнезду зарядное устройство перезагружается. Опять же, делаем вывод, здесь только один преобразователь, который может заряжать либо одно устройство быстрой зарядкой, либо два устройства обычной зарядкой. Также, думаю, многим будет интересно, насколько точную информацию отображает экран этого устройства. Давайте взглянем на его работу. По итогу могу констатировать следующее. Встроенный амперметр достаточно точен, а вот вольтметр знатно привирает, аж на 0,3. Это, конечно же, очень много, и ни о какой точности речи не идет. Далее испытаем зарядник от ROG, и этот производитель также не потрудился указать, сколько должно выдавать каждое из гнезд этого зарядника. Что ж, начинаем с гнезда USB-A. Сейчас мы сходу снимаем 5 вольт 3 ампера. А всего от этого гнезда в режиме обычной зарядки можно получить примерно 3,8 ампер. Далее напряжение слишком сильно проседает. Теперь проверим быстрые зарядки. Напряжение регулируется плавно, Quick Charge 2.0 и 3.0 поддерживаются. Максимальное напряжение 12 вольт, и в таком режиме мы снимаем 18 ватт. Что ж, посмотрим на максимальные возможности зарядника. И как показала практика, максимум, который мы можем получить от этого гнезда в режиме быстрой зарядки, примерно 21 ватт. И давайте сразу, чтобы не затягивать видео, подключимся ко второму гнезду. И как вы видите, зарядное устройство перезагрузилось. О чем это говорит? Правильно, о том, что в этом заряднике тоже только один умный преобразователь. И это зарядное может заряжать либо одно устройство быстрой зарядкой, либо два обычной. Все же проверим технологию Power Delivery. Для этого полностью перезагрузим этот очень опасный зарядник. И опять же, это история с мигающим триггером. К сожалению, и здесь технологию Power Delivery я подтвердить не могу. Поэтому предлагаю вернуться к гнезду USB-A и проверить технологии AFC и FCP. Итак, Samsung AFC. Напряжение выросло, технология поддерживается. Huawei FCP. И вот тут зарядник никак не реагирует, эту технологию подтвердить я не могу. И наконец измерим мощность шестого зарядника от Kula. Начинаем также с гнезда USB-A, и на нем нам обещают 5 вольт 3 ампера. Отлично, зарядник сходу выдал указанное значение. Проверим максимальную мощность. И по итогу на отметке в 5 ампер зарядное устройство отключилось. Поведение очень похоже на то, которое мы видели у зарядника Asager. Теперь давайте проверим быструю зарядку на том же гнезде USB-A. Для этого активируем триггер. И видим, что напряжение плавно меняется. Это значит, что опять же зарядное устройство поддерживает технологии быстрой зарядки Qualcomm Quick Charge 2.0 и 3.0. И сейчас мы получили максимальные 12 вольт. Активируем нагрузку и снимаем заявленные 1,5 ампера. Попробуем найти предельный максимум. И вот тут приятный сюрприз. Сейчас мы снимаем с этого гнезда 35 Вт. К сожалению, больше с помощью этого нагрузочного модуля нагрузить его я не могу. Это значит, что пока что в заслуге этого зарядника в режиме быстрой зарядки записываем 35 Вт мощности. Проверим и другие технологии быстрой зарядки. Samsung AFC поддерживается. И Huawei FCP также поддерживается. Отлично, переходим к гнезду USB Type-C. Подключаем Power Delivery триггер.
Индикатор загорелся, Power Delivery поддерживается, зарядник выдает 12 вольт, попробуем его нагрузить. Для начала на заявленные 1,5 ампера. Отлично, ожидаемо никаких проблем. И сейчас мы снова снимаем 35 Вт мощности, и, к сожалению, больше я опять же нагрузить это зарядное устройство не могу, а значит пора задействовать оба гнезда одновременно. Итак, сейчас я подключился к двум гнездам одновременно, и, во-первых, хочу обратить ваше внимание, оба гнезда работают независимо и выдают сейчас по 12 вольт. Соответственно, в этом заряднике два независимых преобразователя, и оно спокойно может заряжать одновременно быстрой зарядкой два устройства. Теперь смотрите второй момент, активирую нагрузки. С гнезда USB Type-C снимаем 35 Вт. И теперь второе гнездо. На нем снимаем еще 25 Вт. Соответственно, суммарно сейчас я нагрузил этот зарядник на 60 Вт. И, к сожалению, не могу нагрузить больше. Похоже, мне пора обзавестись нагрузкой помощнее. В общем, возможности этого зарядника запишем 60 Вт. Однако, на такой высокой нагрузке это зарядное устройство не может работать долго. Если подождать немного, то оно отключится. Собственно, это вы сейчас могли видеть на своих экранах. Итак, с мощностью и перечнем технологий быстрой зарядки мы разобрались, значит можно переходить к проверке длительной работы зарядников при большой нагрузке. Сейчас каждый зарядник нагружен в соответствии с заявками производителя, и в таком режиме каждый будет работать 10 минут. За это время перегрев, если он будет, обязательно себя проявит. По итогу все зарядники прошли проверку на перегрев. За время работы ни один не выключился и не перезагрузился. Температуру, до которой нагрелись зарядники, вы сейчас видите на экране. Ее я также укажу в финальной таблице. Теперь уделим внимание такому крайне важному параметру, как пульсации напряжения. Проверять их будем с помощью портативного осциллографа DSO-150. Напомню, низкими считаются пульсации не более 1% от номинального напряжения. Пульсации до 2% считаются приемлемыми, все что выше уже плохо. Высокие пульсации могут приводить к некорректной работе заряжаемого устройства, ускорять деградацию аккумулятора или даже вовсе вывести гаджет из строя. Начинаем с зарядника Essager. Для начала измерим пульсации в режиме 5 вольт 3 ампера. Активируем нагрузку. И у меня плохие новости для всех, кому понравился этот зарядник. В этом режиме пульсации этого зарядного устройства составляют 464 милливольта. Это почти 10% от номинального напряжения. Пульсации просто огромные. Давайте немного уменьшим график. И вы видите, что пульсации практически полвольта. Это просто недопустимо. Отвратительный показатель. Теперь тоже гнездо, но уже в режиме 12 вольт 1,5 ампера. И опять же, результат просто отвратительный, пульсации 400 милливольт, это недопустимо. Ну и теперь гнездо USB Type-C, режим тот же, 12 вольт 1,5 ампера. Результат 270 милливольт, это не так плохо, как на прошлом гнезде, но все же превышает 2%. Далее зарядное устройство от Fonken, гнездо USB-A, режим 5 вольт 2 ампера. Пульсации 158 милливольт, то есть около 3%. Теперь гнездо USB Type-C. С горем пополам удалось к нему подключить и тестер, и нагрузку. Нагрузка 1,5 ампера, режим 12 вольт. Пульсации 245 милливольт, это чуть больше, чем 2%. Далее измерим пульсации у зарядного устройства Flowme, режим 5 вольт 3 ампера. Пульсации 202 милливольта или около 4% от номинала. Следующий режим 12 вольт 1,5 ампера. Пульсации 212 милливольт или примерно 2%. Проверять гнездо USB Type-C смысла нет, так как в этом заряднике только один преобразователь. Теперь зарядное устройство от YKZ, режим 4,75 вольта и 2,6 ампера.
Пульсации 93 милливольта, 2%. Тоже гнездо, режим 12 вольт, 1,5 ампера. Пульсации 75 милливольт. И опять же, так как у зарядника только один преобразователь, тестировать гнездо USB Type-C нет никакого смысла. Теперь протестируем саморазбирающийся зарядник от ROG, режим 5 вольт, 3 ампера. Пульсации 156 милливольт или около 3%. Это опять же очень много. Теперь режим 12 вольт, 1,5 ампера. И в таком режиме пульсации составляют 170 милливольт. По все тем же причинам тестировать гнездо USB Type-C смысла нет. И наконец последнее, самое мощное зарядное устройство от Кула, режим 5 вольт, 3 ампера. Пульсации 117 милливольт. Теперь режим быстрой зарядки напряжением 12 вольт и током 1,5 ампера, и вы только взгляните на эту вакханалию. Пульсации 620 милливольт, и это просто отвратительный показатель. И несмотря на то, что закончить можно было еще на прошлом тесте, я решил проверить все-таки и гнездо USB Type-C, режим 12 вольт, 1,5 ампера. Картина все еще удручающая, пульсации более полувольта. И должен признаться честно, результат замеров пульсации меня очень удивил и расстроил. Пульсации у большинства зарядников просто ужасные, и ни один не показал достойный результат. Особенно огорчили зарядники от Кула и Essenger. Сначала меня очень порадовала их мощность, независимые преобразователи и поддержка всех популярных технологий быстрой зарядки. Но с такими ужасными пульсациями я никогда не стану их использовать, так как совершенно не хочу угробить свою технику. И знаете, что самое неприятное? Если бы у меня не было осциллографа, я бы просто не знал, что эти зарядные устройства непригодны для использования. Я бы порадовался их мощности, возможно, даже стал использовать и рекомендовать их другим, со всеми вытекающими последствиями. Так что всегда очень осторожно относитесь к восторженным рекомендациям и ищите обзоры с использованием осциллографа. Вообще, я также хотел проверить и защиту от короткого замыкания, но теперь, если честно, нет ни смысла, ни желания это делать. Так что давайте быстро оценим итоговую таблицу, немного взгрустнем и сравним сегодняшних участников с дорогими зарядниками из прошлого обзора. Как видим, в плане мощности Essenger и Kula впереди планеты всей, но вся эта мощность совершенно бесполезная по названным ранее причинам. Fonken, Flomi и ROG показали очень странное поведение на гнезде USB-C, ввиду чего я не могу подтвердить работу Power Delivery, да и с другими технологиями быстрой зарядки все печально. Единственный зарядник, который проявил себя более-менее достойно, это No Name от YKZ, но при цене в $10 он опять же, как по мне, не стоит покупки, даже с учетом наполовину рабочего экрана. В общем, смотрите, сравнивайте и выбирайте. Если интересно, моя позиция однозначная. Все эти зарядники барахло, просто-напросто опасное для ваших гаджетов. Но знаю, обязательно найдутся защитники этого мусора, которым пульсации не страшны, так как у меня и у соседа уже 8 лет такой зарядник работает, норм заряжает и вообще топ за свои деньги, да и сколько тебе заплатили за обзоры и вообще ты продался и так далее и тому подобное. Но я уверен, что большинство наших зрителей умные и адекватные люди, способные сделать правильные выводы. Ну а для тех, кто досмотрел ролик до конца, маленький бонус – разборка этих зарядных устройств. Приятного просмотра!
И да, зарядник от S-Edger я разбирать не стал, оставлю его на память как образец высоко пульсирующего зарядника. Есть у меня, кстати, мысль сделать отдельный ролик, в котором я бы рассказал, как устроены и как работают зарядные устройства. Если вы за, ставьте лайк под этим видео. Вот теперь можно заканчивать. Очень надеюсь, что это видео убережет многих от покупки этого хлама, а также поможет вам с выбором качественного и надежного зарядника. Обязательно поделитесь этим роликом со знакомыми и близкими, особенно с теми, кто считает, что нет смысла переплачивать за дорогие зарядники. Ну на этом все. Смотрите канал Китай в помощь и берите от жизни лучшее.